Вот это стоит заснять. Волшебный ручей с питьевой водой прозрачный. Там где-то родник будет. От этого родника, там мостик впереди, кстати, вон впереди, видите, бревнышки лежат. Волшебная вода, ее можно пить прямо отсюда. И вот так он уходит туда. Кажется, там мостик, да, впереди. Сейчас дойду до этого мостика и попробую перейти. Вот это благословение на эту землю, ребят. Везде, везде волшебная вода течет. Родниковая, чистая, студеная. В 50 километрах от Москвы. Пойду посмотрю вот те деревья упавшие. Скорее всего, там можно перейти. Но здесь дорога не особо просматривается. Ладно, полюбуемся еще раз этой водой волшебной. Вот такие ручейки. Давно их не встречал в лесу, такие ручейки. Вот один появился. Надо идти, непонятно, там гора будет дальше. И с нее ручей должен идти. Вот этот источник. Навряд ли пройду, там всякие заросли будут, завалы. И слышите, как поют соловьи. До встречи.